Всем привет, ребята, а точнее доброе утро. Сегодня я решила заснять, как я буду готовить себе завтрак. Точнее, необычный завтрак, потому что это будет пицца, но не обычная, а в кружке, в микроволновке. Ребята, пицца в кружке в микроволновке. Вы это себе представляете? Ну вот, смотрите. Ребята, я уже переместилась на кухню, и вот что у меня есть. Это 4 столовые ложки муки, 3 столовые ложки молока, ложка, чтобы все перемешивать, кружка, в которой мы будем готовить, сыр на вкус с колбаской, растительное масло, разрыхлитель теста, кетчуп и соль. Начинаем. Сначала нужно перемешать в кружке муку, разрыхлитель и соль. Сначала добавляем 4 столовые ложки муки. Так, дальше нам нужно добавить молоко и масло. Молока у нас 3 столовые ложки. И масло. По маслу у нас 1 столовая ложка. Вот как это все уже выглядит. Теперь мы должны это все тщательно перемешать. Сейчас нам нужно добавить кетчупа. Столько вот нормально. Дальше мы добавляем с вами сыр с колбаской. Я добавила много, потому что я обожаю сыр. Теперь мы добавляем приправу любую, но я не буду никаких приправ добавлять, мне и так нравится. Сейчас я это все уберу. Вот я все убрала. Сейчас мы это все должны отправить в микроволновку. Я отправлю ее на 1 минуту и буду ее смотреть. Уже готовится 2-ю минуту. Уже готовится 3-ю минуту, но у меня очень мощная микроволновка, я не знаю, почему она все еще не приготовилась. Вот как у нас получилось, сейчас я вот этой маленькой вилочкой протещу. Нормально оно или нет? Да, она все приготовилась, сейчас я сниму пробу. Сейчас я уже нормальной вилкой буду пробовать. Ребят, очень советую приготавливать такую пиццу, выглядит она как-то странно, но она очень вкусная. Всем советую. Ребята, я надеюсь, вам понравилось это видео, и вы будете пользоваться этим рецептом. Я вас очень сильно люблю. Приятного аппетита. Пока!